Виталик, ну как тебе мой завтрак? А мой завтрак тебе понравился? Ну, мой ведь понравился больше всех, правда? Если честно, то мне понравился Наташин, а коли и Тамара и Настина. Да сутка, сутка, носить добавки. Коля, ну что ты начинаешь? Ну что то я поправлюсь? Если хочешь, я сейчас я возьму и пойду в зевесусь. Пожалуйста, прям сейчас. Так. Сколько? Сто килограммов? Ну, это просто станите зуды. Извиняйся, чем я раньше занимался? В парк ходил. И все я там робил? Бегал за каждой юбкой. О, значит, я бегал, чтобы держать себя в форме. А <реку> сеструшки В общем, я сейчас быстро в парк, пару кружечков наверну. Может, похудею, заодно вдруг что-то вспомню. Виталик, привет! Синочка, я принесла твоїй любімій голубці. Бери, кушай. Спасібо конішно, ви оцінь добрая женшіна, но мені щас не до голубців. Я оп'ять начинаю бігать в парке. Віталік, називай мене мамою. Женщина, щас не врємє розбираться. Это <рекунут> одного з нічого не буде, да? Без зма. в такую погоду бегать. Не. Скажи, слушай, Виталик, ты свитерок пиддив. О, привет. Паре. -а. Мужчина с большим сердцем, ну плохой памятью не интересует. Я тебя завтра не вспомню, но ты меня не забудешь. О, Виталик, это что-то новенькое. Подожди. Откуда ты знаешь, как меня звать? Да я помню тебя. А, ты часто сидел на лавочке и смотрел, как я бегаю. Продолжаешь в том же духе? Знакомишься с девушками? Ты да ни с кем я не знакомлюсь. У меня, между прочим, три жены. Ну, люди так кажутся. Я просто память потерял. Я помню, что я любил бегать. Ну, так что, пробежимся вместе до твоей спальни. Так ты бегу на большие дистанции, да? А я как раз разминаюсь перед марафоном. Хочешь поучаствовать? Или тебе слабо? Кому не? Меня... Легко. Сколько там марафон? 42 километра. Это получается 84, да? Не, ну просто обратно надо будет бежать, да? Короче, я не. Спасибо, пока. Вы меня обед. Здрасте. А дайте мне какую-то параболу пожевать. Только за диетическую, для спортсменов. Ау. Ну, понял, что никого нема? Пока я память потерял в стране, бесплатно питание бля. Нормально. Так. Ну и вот тут... Ну, такое. О! все тепленько. Я не понял. А ты что тут делаешь? Я извиняюсь. Стой, ты куда? Я тебе сейчас... Стой! Ну нельзя тебе, Евгений, ну нельзя, ну ты же надо ну.

А ну стой! Отдай курицу! же ты! Отдай курицу! Стой! извиняюсь. Стоять! Отдай курицу! А ну, стой! Моя машина! Стой! А ну стой! Сейчас я тебя. Стой!

ну и куда он делся? Стойте! Вы здесь заплатили! Так это он! Стой! Дед, шашлык надо куриный! Виталий, ты когда меня же вспомнишь? Я Петрович! Дети, не время вспоминать! Не спрятаться надо! Вустанова, вот ты так сильно похудела. Калися, в чем секрет, Евгений, целый день картошка, морковка, свекла. Варила, копала на огороде. Тут, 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 поймёшь, вон не забегал. Нет, не видел. Здрасте. Ты куда по рассаде паразит? <соединяем> <соединяем> Евгеньевна, на! Будет тебе, Евгеньевна, яблочная диета! Ой, Боже, какая прелесть! Да, ой, да! это все мне! Тебе, тебе, моя бабочка! Ой, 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 И сколько, наверное, таких яблок съесть? Ой, да одного хватит! Тут главное, что они дымики. Гусина, подержите курицу. Сихотко, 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 сихотко! Сихотко! Держите, Льва, держите! <сихотко> Виталий, ты тоже решил поучаствовать в марафоне? Понятное дело, чтобы ты не думала, что я тюфёк. А почему ты в платье? А, это новая форма Я мастеров спорта, Без народного класса. Почему-то с курицей. Нет, если вдруг проголодался, яйцо выдавы, взи и нормально. Я такую здесь два раза делал. Будешь? Алло, стой! А кому не пора пока? Ой! Ты выдена на место особо делает вообще. Поздравляем. Здрасте! такой. Стой, а Виталий, садись. Вот это музыка, ты вовремя. Опять что-то натворил! Все началось в первобытном обществе здесь, спуска мяса. Давай, змы додому. Кстати, доби платье не надо. Давай, змы! Прикинь! Я вчера видела, как на переезде панду поездом сбила. Слушай, ты заканчивай худеть. это а скоро в голодный обморок падать будешь. Замерился, труска. Привет, Коля. Если зина у меня будет в то сбегать до нее вообще не проблема. Виталик, ну как ты побегал? Нормально. На 10 лет вперед. Похудел, наверное. Кстати, надо взвеситься, посмотреть, сколько я скину. А ну? Не понял. 120 килограммов. Вот это так попил. Или это моя курица на 40 килограммов тянет? В этих весах села батарейка. Они неверно показывают. Так, а ж сразу не сказали? Все, больше никаких диет. С яблоками. будешь? О, а, ну да. Вы же своих не есте. Коля, все, теперь ты на диете. Если хочешь похудеть, то лучшая диета – это любовь. И, кстати, после шести тоже можно. あ <music>